Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Таро на неделю с 23 по 29 сентября. Давайте узнаем, что подскажут карты, каковы события ближайшего времени или ближайшего будущего, как видят это колоды Таро. И у нас сегодня две колоды Таро иллюминатов и как совет от ангелов. И мы достанем от ангелов совет и откроем его в самом конце. Но вначале мы зададим наши традиционные вопросы. И я должна сказать, что, в принципе, Плутон, последний реверанс, делает как раз ваш знак зодиака, и какие-то вопросы, которые прежде вы не решили, они могут к вам вернуться. В чем-то вы должны расставить что-либо по местам. Может быть, это и касается оформления документов, или вы должны определиться с чем-то для вас основополагающим. В описании под видео я оставлю ссылки как и на свой сайт, на статьи, так и на другие плейлисты. Вы можете перейти, посмотреть, почитать, подумать. Жизнь не бывает полностью предсказуема, никогда не знаешь, откуда придет тебе подсказка. Мы идем с вами дальше. И первая карта: что важно знать? Или чем придется вам больше заниматься, или в целом, как обстановку видят карты. Чего не избежать или неожиданности на неделю. Что вам может помешать или чему сейчас не время, каким энергиям. Что же, наоборот, вам будет помогать. Достанем карту «Что скрыто?» И по основным сферам жизни: дела, работа, бизнес, деньги, документы, согласования, договоренности, энергия денег, финансы, личная жизнь. Что нам подскажут ангелы на эту неделю, как итог нашего расклада? Что же будет важно? Работай, у тебя все получится. Продолжай, и ты победишь. Эта карта профессионала и одна из лучших в колоде на деньги, на работу, поэтому тут действительно может быть какой-то прогресс по вашей службе или по вашей занятости. Карта все-таки настойчивости, терпения. И нам уже изображен профессионал. Именно профессионал, который чего-то достиг. И вроде как вот это начатое нужно продолжать. И тогда у тебя вот эти твои усилия, они как бы приумножатся. Когда мы можем получить как и новую должность, как признание, как популярность, или буквально сделать деньги. Но эта карта еще спокойной уверенности. Где-то по финансам на неделю. Ну и то, что может быть много работы, мои дорогие козероги. Вот загруженность, она может проиграться. Но деньги есть, деньги будут. Об этом нам говорят. Поэтому в целом стабильная неделя. Неожиданности. У кого-то может быть просто желание отдыха на фоне вашей занятости. Или когда достигнет пика какая-то ваша помощь кому-либо, или какая-то многозадачность, может быть, у вас была в прежний период, и здесь вам захочется дистанцироваться. Отшельник – это сильная позиция, потому что никто не мешает. Поэтому, к примеру, если у вас личное дело, или вы поставили какие-то цели, вот тут вообще на этой неделе ставить цели и понять, к чему я иду, чего я в конечном итоге хочу достичь, добиться. И на отшельника никто не влияет, на него невозможно повлиять, его невозможно склонить к своей точке зрения, он свою собственную имеет, его невозможно купить на лесть, его невозможно расстроить, ну, даже какими-то там фразами нелепыми или обидными словами, ему вообще все равно. Он идет своим путем. Может быть, в неожиданностях это вы, мои дорогие козероги, можете прочувствовать. А ведь правда, вот я настолько изменился, что раньше бы я откликался на что-то или откликалась, да, или бы через призму собственной души какие-то события бы пропускала, думала, или как-то вот, ну, было бы какое-то продолжение именно лично в вас. А отшельник у нас холодная карта.
Ему вот, да, он очень внимательно следит за тем, кстати, что происходит вокруг. И всегда идет с фонарем. И фонарь это не что иное, как прообраз нашей интуиции. Интуиция это смесь, будем говорить, тандем чудесный из нашего интеллекта вместе с опытом пережитым. Поэтому и мудрость отшельника. Он умеет как и увидеть вовремя какие-то неожиданности, так и правильно распределить свои силы. Ну вот это очень импонирует как раз восьмерке пентаклей. И, повторюсь, помех как таковых нет. Тут будет очень важно самому себе не помешать, не включиться в какой-то другой вопрос, который лично вас как раз вроде бы и не касается, может быть и так. Чему сейчас не время? Чудесная карта императрица. И вы знаете, я вам скажу, чему не время. Рисковать собой. Или переключаться на чужие планы. Потому что императрица в первую очередь это символ нашего «я», новых возможностей, нового статуса, мои дорогие, в первую очередь. И поэтому с учетом всего того, что я сказала, тут действительно заниматься только тем, что для вас важно. Где-то продумывать стратегию, тактику по финансам, потому что где-то императрица всем помогает, безусловно, но в первую очередь она не должна обесточить себя самое. И она сначала думает о себе, и потом где-то, все равно, так или иначе, сначала она сама у себя на первом месте, и совсем близко рядом те, может быть, кто ей дороги. Это может быть и семья, это могут быть дети, близкие люди. Но все равно, может быть, есть те вопросы именно на этой неделе. Вы как личность, мои дорогие. И здесь вот эту нирвану нельзя словно нарушить. Какое-то дело, вот, которое важно для вас, оно должно быть выполнено. Но императрица у нас выпадает, чему сейчас не время. Поэтому если вы строите карьеру, предположим, вряд ли вы за одну неделю решите все вопросы. Или вы вряд ли, может быть, другие перед вами планы стоят по документам, по согласованиям. Вряд ли тут тоже что-то придется, может быть, подождать. Вряд ли получится с точкой к какому-то итогу подвести. Но, видимо, это прекрасен сам путь, который вы проходите от той демаркационной линии или от той позиции, где вы сейчас находитесь, и это путь наверх. Да, придется с разными людьми иметь дело, общаться, поэтому, в принципе, какое-то дружелюбие. Вы можете, кстати, столкнуться с таким отшельником, который внешне, по нему невозможно прочитать, что он думает. Можно на него надеяться или нет. Поэтому все же я бы сказала, надейтесь сами на себя. Все же это вам карта выпадает. И по императрице мы не надеемся, что нам кто-то придет на помощь, потому что эта карта выпадает, чему сейчас не время. Что вам будет помогать? Какой-то прежний опыт отрицательный. Может быть, вот этот ретро-Плутон в вашем знаке зодиака, то вполне вероятно может как раз и свидетельствовать, что проверка на прочность. Люди из прошлого могут вернуться, какие-то вопросы, в которых вы, может быть, должны провести важные согласования, наметить словно траекторию на последующие годы. Но для того, чтобы это сделать более основательно, у нас с прошлым должна быть какая-то связь закончена. И у кого-то это может выражаться через документы, или через важные разговоры, согласования. И планетарно мы можем пересматривать брачные договоры, сами по себе контракты, соглашения, вносить коррективы или, может быть, какие-то нюансы, может быть, и рабочие договоры, контракты. То есть, вот есть что-то, то, что из прошлого для нас было со знаком минус. И мы уже это пережили. И теперь нам помогает. Мы спросили, что помогает. Какая-то прежняя именно болезненная ситуация, когда у нас уже есть четкий опыт и здоровое равнодушие. Самое главное, ведь любая ситуация, она нами воспринимается через чувства. А если исключить чувства,
а оставить именно как какое-то событие, ситуацию. Мы намного быстрее принимаем какие-то решения, делаем правильные выводы. И вот, может быть, тройка мечей как раз и говорит о том, что было в прошлом. Ты теперь, раньше ты не смог из-за сильных эмоций, из-за какой-то душевной боли. А теперь ты с этим справишься совершенно легко. Как будто уже опыт есть, шишек где-то ты уже набил. И теперь тебе это как раз помогает. Что скрыто? А вы знаете, что тут может быть? Допустим, тройка мечей. У кого-то могло быть предательство. А по двойке пентаклей, ну, мало ли, какой-нибудь товарищ или господин. Я, конечно, шучу. Но, тем не менее, в каждой шутке есть доля правды. Так вот, какая-то персона надумает попробовать себя еще в каком-то реванше из разряда ваших бывших на предмет авось прокатит какая-то история. Потому что иногда по двойке пентаклей идет игра. Именно игра. И это в позиции, что скрыто. Это может быть чужая игра. Может быть, поэтому нам и говорят, что нет, вот ты тут с собой не рискуй. Лучше оставайся где-то в отшельнике. Вот то, что для тебя сейчас важно, оно и должно составлять палитру этой недели. А то, что важно кому-то, это, ну, к тебе как бы не относится. Но вместе с тем, от каких-то возможностей мы не должны отказаться. В позиции, что скрыто, двойка пентаклей также может означать и внезапное предложение совершить какую-то поездку. И тогда, может быть, отправляться стоит. Потому что, прибывая на какую-то местность, все-таки у нас отшельник выпал, это тоже своего рода путешествие. Но отшельник идет медленно, он никуда не спешит, он должен все увидеть, подметить, проанализировать. Но и отказываться нельзя, потому что новые перспективы могут открыться там, где вы их не ждете. Карта обладает таким советом: пробуй, пока не получится или не надоест. Но это в позиции скрыто. Поэтому вот стоит ли что-то продолжать или нет, с учетом тройки мечей, решать только вам. Что это будет? Возможность или это чья-то игра? Может быть, поэтому и карта отшельника вам помогает в этом разобраться окончательно. Дела, работа, бизнес. Еще одна двойка. Действительно, две двойки. Возврат какой-то прошлой ситуации или возврат состояния выбора. Когда мы словно от одного жезла к другому жезлу ходим и думаем, что же делать с этим? И вы будете думать. Но, тем не менее, по отшельнику вы примите мудрое решение. Я бы сказала, знаете, когда вы, может быть, и не да, и не нет, действительно, но вроде бы как и разговор нужно провести, и себя в какую-то зависимую ситуацию не поставить, не навредить себе, чтобы иметь какой-то маневр, мои дорогие, для вас это будет важно. И тот самый маневр, когда в случае необходимости вы можете отступить полшага назад. И тогда нейтралитет, когда не сказали «да» и не сказали «нет». Вроде бы сами, вот можно ведь расценивать вот эту двойку пентаклей как игра с деньгами. У кого-то буквально может проиграться игра с деньгами. Ну, тогда легкие деньги, игровые, какие-то приспособления, автоматы, азартные игры, помните, только не в этот период времени, это точно. И это я не при неделю, это до конца года, и даже с заходом на весь период Плутона в Водолее, это точно. Плутон, если был в вашем знаке, это другая была история. Теперь это будет постоянная какая-то смена событий. Нам надо приготовиться. Но для вас это как раз новые перспективы. Но в данном случае нет перспектив рисковать собой. Наоборот, себя сохранять. Финансы. Будет какое-то новое как вдохновение. Или, может быть, что-то начать. Или продолжить в каком-то интересном для вас ключе. Или это, знаете, это когда работа в радость. Когда деньги в радость. Когда деньги есть, может быть, вот на этой неделе какая-то конфигурация складывается по вашему месту работы. И иногда по двойке пентаклей, кстати, ведь это в позиции, что скрыто. К примеру, какой-то сотрудник на больничном, или он отсутствует по какой-либо причине, и вам может быть предложено сделать чью-то работу. Вы можете так это говорить: нет, мне это не нужно, но если вот задумаетесь, а чем это может быть для меня полезным, потому что
По двойке пентаклей иногда на самом деле мы начинаем какое-то дело с нуля, а оно потом для нас выигрывающую какую-то позицию приносит. Будьте внимательны, вот вам только решать, стоит игра какая-то свеч или нет. Но вдохновение на работу, на деньги определенно будет. Вообще спокойная неделя, я бы сказала, правда. Но по пятерке пентаклей просто все то, что я уже произнесла, мелкая карта и задача. Первое. Чтобы не было какого-то недопонимания. Недопонимания с близкими. Лучше занять нейтралитет. Или так где-то красиво нейтрализовать обстановку. И второй момент. Может быть, это близкие ваши хотят что-то приобрести, а вы вынуждены им сказать: нет, извините, ребята, не на этой неделе. Ну, а может быть и не в месяц. То есть еще и вопрос по деньгам. У каждого здесь свои какие-то задачи. Поэтому по пятерке пентаклей в фокусе, когда словно и волки должны быть сыты, и овцы целы. Если в овцах мы говорим или в контексте овец, то и деньги должны быть еще целы, понимаете? И не должно быть конфронтации. То есть вот какую-то обстановку вам как будто придется нейтрализовать. Может быть, это и далеких каких-то родственников касается. Может быть, это и ваши домочадцы где-то. Но, в принципе, это хоть и выпало на личную жизнь, но словно, мои дорогие козероги, такие энергии могут быть, в принципе, в течение недели вокруг вас. А у вас как раз по восьмерке пентаклей сильная позиция. Совет. Вот точно. Ищи компромисс. И это как раз все то, что я сейчас говорила. Компромисс или нейтралитет. И еще одна колода карт как раз это подтверждает. Держите баланс. Или сохраняйте свои позиции. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.